Сегодня в работе у нас Шкода Фабия 1.6 на автомате. Заменим масло в двигателе, фильтра заменим на ней, заменим охлаждающую жидкость по ней, заменим тормозную жидкость по ней, шаровую заменим. Меняем шаровую левую. И видно, уже кто-то попытался. Болт обломался и подумал, зачем ее менять. Оставим так. Все, закончили работу по Фабии. Новая охлаждающая жидкость, новая тормозная, масла, фильтра заменили все. И также вот эту шаровую поменяли. В каком состоянии она была.